матч обещает быть кровавым, нечестным, искренним и смелым. Также в избежание недопониманий, наших агрессивных реакций в вашу сторону и плачевных последствий просим вас избавиться от каких-либо гаджетов. Ненадолго. Что ж, настало время огласить составы команд. Справа для вас, под номером отсталый, Колман Коннор, он же Костя, старший брат, в исполнении Алексеева Ивана. Слева же, без номера, Вален Коннор, он же Валя, младший брат, в исполнении Евгения Уцелова. Также наша королева бала, отбитая болельщица, Гёрлин, в исполнении Валерии Набоки. И под номером полминори ваш покорный слуга, святый послушник раб Божий, отец Уэлш, в исполнении Захара Павла. Слава Ирландии! А мы начинаем. Звучит гимн Ирландии. Подглядывайте. Я дверь открытой оставил, сейчас Вален должен подойти. Я говорю, дверь открытой оставил. Для брата твоего. Ну, оставил так оставил. Выпьешь за компанию. Выпьешь, да. Но поговорим. Дурацкий, черт побери, вопрос задал, да? Что? А вот, Надя. Вот не надо так знать. А я в своем доме нахожусь. Вот как хочу, так и делаю. Вот первый день, как похоронили вашего родного отца, а ты как Конечно, святой отец, вам же виднее, а? Давайте.
За отца. Кстати, людей, если ты заметил, на похоронах собралось немало вообще. Людей. Да. Стая стервятников, он слетелись в надежде поживить. А вот не надо. Знаешь, пришли отдать как-никак последнюю дань уважения вашему отцу. Да, конечно, только и спрашивали, а где пьянка будет после похорон? А это Лиза говорит, а пирожки слоеные будут, а пирожки слоеные будут. Вот хер я не пирожки, пока Валя заправляет себе расходы. Так, ну хватит, а? Нет, ну что ты, отец, были бы деньги, у меня, я бы сказал, гости дорогие, люди дорогие, заходите, пейте, жрите сколько хотите, ешьте, вернее, ну, деньги-то не у меня, а у Валина. Ну да. Брат твой насчет денег скуповат. Вот. Но ведь немного. Немного? Седой отец, он свинью на бегу остановит и говно у нее незаметно выкрасит. Кстати, святой отец, а этот самогон его? Да, если он вдруг заявится и закатит скандал, вы скажите, что я налил исключительно, да по вашей просьбе, повод все-таки у нас вот серьезный, да. Вот сам мы и говорим. Святой отец, ты меня под монастырь подведешь. Нет, ну ты все время пытаешься из меня алкоголика сделать, а? Ну так на это много ума не надо. И даже дети, ясно? Вы алкоголик. Нет, ну я вот никогда не пил. Никогда, пока вот в вашем приходе служить не начал. Не, ну в таком ты, конечно, запьешь. Да ладно, святой отец, кто-то и раньше спивается. Но я же не алкоголик, правда? Да. Я, как говорится, просто люблю выпить. Само собой. Да. Вот. Мало. Это Лиза Дулитл с 97-го года мне сучка такая. За кружку пива должна. Все обещает, говорит, завтра верну. Засунь бы ей пирожок, знаете, куда. Ну хватит, а? Ну перестань, ну не все вот люди такие. А я по-другому не могу согласиться. Твою мать. Давай. Оп. Эй, молодец. Давай. Слышь, ты не мешаешь. Вот папа умер. Сиротливо будет в доме, да? Не будет. Ну хоть немного-то будет. Ну, будет, раз ты так настаиваешь, да еще и с таким напором. Ты же у нас представитель Всемирной администрации, да? По тоске и унынию. А девушка у тебя на примете есть? Только ваша мамаша, святой отец. А ты вообще когда-нибудь влюблялся? Влюбляться! Только не твое это святое дело, понял? В колледже я влюблялся. Девочка эта с рыжей копной волос любила этот самый кончик ручки во рту держать. Вот как-то этим кончиком раз и поперхнулась. Она умерла, что ли? Да. Чего? Куда там, святой отец? А, Нет. Обвенчалась с этим ублюдком доктором. Он-то ей этот перышко-то из горла-то и вытащил, да. А для них же это пару пустяков, правильно? Скажите, правильно? Да. Правильно? Вот да. Жаль, что меня там рядом, сука, не было. Я бы ей... Она вытянула меня. давай. Класс.
Дебилы. Кома, А, а знаешь, что у меня еще есть, а? что? А ты посмотри. Ага. Сейчас посмотрим. Вот. О! Опять эти гребаные. А вот сам ты гребаный, а? Так, ну хватит вам, а? А что этот камушек первый начинает, а? О, Господи. Ребят, а я, кстати, Тома Хэннона видел, на похоронах встретил, и он говорит, очень хорошо знал вашего отца. Да? Ну, наверное, знал. Наверное, знал. Ну, тут что-то 5 раз его арестовывал его за то, что что-то тот орал на монашек, что ли. Я как-то слышал об этом, но, по-моему, какое-то странное преступление. Ничего не странное, ничего не странное, давай. Ну, вообще, я ненавижу этого гребаного, этих гребаных Кэнонов. А за что? За что? А вот разве не их Мартин отрубил уши нашему псу Лесси? Он кровью истекал до самой смерти. Но у тебя же доказательств нет никаких. А разве он не хвастался перед Билли Пендером, Ну, а? так это же косвенная улика, с ней же в суд не поймешь. Да тем более, святой отец, ее ни от кого не примут, тем более он от слепого парня. Чё? Слышишь ты, Чё? камушек, ты меня раз в Деревянный. жизни когда-нибудь поддержишь, а? Конечно, нет. Тебя дождешься, говна дорогая. Слышь ты, твой этот гребаный пес так и знал, что он Ничего не делал, только лает! Кома, все псы лают. Да. За это уши отрубить. Да, только твой этот гребаный пес такое чувство, что хотел в книгу рекордов Гиннесса попасть, поэтому... Так, Валик, ну ненависти в мире и так более чем предостаточно. Давайте хоть мертвых псов в покое оставим. Согласен.